Удостоверение Союза архитекторов. Не дизайнерам вход запрещен. Ты что надумал? Вот что! Какого черта? Какого хрена ты натворил на объекте? Да что я для делал? чего привозил альбом чертежей? Ты просто идиот. Ты зачем установил 20 точечных светильников в санузле, в котором 10 квадратов? Неужели так сложно открыть альбом «Ты же электрик»? Да я, ёпт, чуть не ослеп, когда зашел. Что я теперь скажу заказчику? Теперь мне придется ему звонить и оправдываться. А я не люблю оправдываться. Представь, какой вайб будет, если включить их разом. Будешь переделывать за свой счет, ты понял меня?